24 января, к середине, во второй половине дня мы успели построить фасад шатра. Вот он у нас уступом уходит назад. По бокам мы сделали кирпичную опалубку для заливки зуба. Та фанерная опалубка, которая формирует у нас именно саму эту аэродинамическую кривую, она у нас из фанеры. Здесь у нас арматура торчит, которую мы в несущую железобетонную балку вложили. И еще петли из отожженной проволоки. Просто петли, чтобы этот легковесный зуб был как-то связан у нас с нашей опалубкой. И сейчас ребята зальют это дело легким бетоном. То есть ГЦ-40, песок, перлит и керамзит.